Вновь губы произносят муза, и жалобно поет волна, и, улыбаясь, как медуза, показывается луна. Чу легкое брецание меди, и гром из озаренных туч. Персей слетает к Андромеде, сжимая в длани лунный луч. И паруса вздыхают шумно над гребнями пустынных вод. Она прекрасна и безумна, то проклинает, то зовет. Дева, я пронзил чудовище сталью верного клинка. Я принес тебе сокровище, ожерелье и шелка. Вся роскошь Азии напрасна для Андромеды, о Персей. Она безумна и прекрасна, не слышит жалобы твоей. Что жемчуг ей, что голос музы, что страсть и волны, и закат, когда в глаза ее глядят ужасные зрачки медузы.